На съемку этого ролика нас подтолкнула ситуация, когда на стоянке мы встретили человека, который хотел купить автомобиль на загранпаспорт с туристической визой. И таких историй на самом деле много. В сети гуляет большое количество статей, как якобы нас обманывают перекупы, дилеры. Прям такие громкие заголовки, сломали систему и так далее. Даже есть такие статьи, где человек якобы самостоятельно съездил в Южную Корею и купил автомобиль, полностью проконтролировал весь процесс и дает якобы схему, вот так это делается. Итак, давайте в этом ролике сэкономим на всем. Полностью проконтролируем процесс, сами приедем в Южную Корею и самостоятельно купим автомобиль. Погнали! Итак, давайте пробежимся с расходами, с которыми вы столкнетесь. Первое — это купить билеты туда и обратно, $800. Смотря, конечно, с какого места вы едете, но в любом случае в районе 800, это средний такой. Дальше идет. Нужно где-то поселиться на неделю. В отеле 50 тысяч вон реально. То есть мы приехали именно работать, а не жить роскошно. Хотя, в принципе, у каждого свое, каждый может себе позволить и хороший отель. Хороший отель будет где-то примерно от 100 тысяч вон в сутки. Дальше, переводчик. Тут такой момент есть, что переводчики вообще в целом можно нанять их и разговаривать с ним только по телефону. И они потом вам в конце дня выставят счет. Такой реально существует кейс. Вы договариваетесь и говорите: нам не нужно встречаться, просто я куда-то приду, я созвонюсь, и вы мне там трубку передадите и поговорите. Реально получится. Если вы вдруг надеетесь на то, что у вас есть Google переводчик или какой-то любой другой продвинутый переводчик, то тут возникают вопросы. Это, как бы он на какой-то этапе реальный, то есть, например, заказать еду или еще что-то, но на этапе переговоров или каких-то нюансов уже возникают вопросы. Но в целом тоже можно. Как говорится, на что вы способны. Трансфер по Корее действительно можно организовать на автобусе. То есть вы покупаете карточку T-Money или подобной этой, или кэшем даже расплачивать. Хотя есть места, где кэшем не получится расплатиться. Прокладывайте маршрут по Google карте. Реально, действительно реально. Примерно за неделю вы потратите в среднем где-то на автобус в районе 50 тысяч вон. Опять же, нужно понимать, что автобус — это не всегда только автобус. Это еще и метро. Вообще, сколько вариантов транспорта на территории Южной Кореи? Можно перемещаться на метро и автобусы. Одни и та же платежная система. Есть варианты с такси, очень простой и понятный. Но его зачастую в Корее даже вызвать не получится. То есть вот так вот стоять на улице можно час, махать рукой, и никто не остановится. Потому что все работает через приложение. Съездить на такси из Сеула в Сувон или в Инчон где-то в районе 50-80 тысяч вон обойдется за одну поездку. Вариант с арендной машиной тоже можно рассмотреть, как говорится, у кого какие запросы. И давайте упростим себе задачу, и на этом этапе момент переводчика, трансфер, мы можем объединить в одного человека и нанять, например, подборщика. Подборщик стоит 150 тысяч за осмотр одного автомобиля. И можно договориться с таким человеком, например, что какой-то объем работы в день я плачу 250 тысяч, может быть 300. Как вы будете договариваться? Опять же, какой уровень подборщика? Это все играет роль. Давайте предположим, что за 250 вы договорились. И это вполне реально. 250 в день вы ему платите, он вас возит 2-3 машины нормально, не допоздна, и как бы вполне реально это можно сделать. Дальше идем. У вас список, предположим, из 4 машин. Вам нужно найти 4 машины, и под каждый автомобиль есть техническое задание. Смотрите, в чем загвоздка. На этапе подготовки кажется, что все очень просто. То есть, если я покупаю автомобиль себе, конкретно вот себе, то у меня есть в голове такой список автомобилей, который бы я рассмотрел. Это происходит как-то по наитию. Я не вдумываюсь в технически, я сразу понимаю, что она мне подходит. Но когда вы работаете на коммерческой основе, всем перекупам объяснять это не нужно. У них есть четкое техническое задание. Человек с той стороны, ваш клиент, тоже, конечно же, все посчитал. Он четко посчитал, что мне нужна такая-то машина, например, это пусть будет, опять же, это BMW или Mercedes с таким-то двигателем. И показал границы цены. То есть вот она должна быть в этих рамках. Понимаете, в чем загвоздка? По техзаданию работать чуть сложнее. Поэтому вы как бы в рамках находитесь. Вы покупаете машину не себе, а кому-то.
Теперь важный момент. Вообще, для кого это видео создано? Это видео создано для тех людей, которые никому не верят. Они думают, что кругом обманывают. Одни поставщики экспорта автомобилей говорят, что автомобиль желанный для вас стоит, давайте предположим, 4 миллиона, а вторые говорят 3 миллиона. А третьи вообще утверждают, что его можно купить за 1,5 миллиона. И, конечно же, у вас в голове рождается устойчивое мнение, что кто-то из этих ребят врут. И вот в этом ролике я попытаюсь раскрыть, в чем проблема, почему такое сложное формирование цен. И реально это или нереально. Сразу забегая вперед, что вот эти вот слишком низкие цены, это, как правило, маркетинговые заманухи, где вас пытаются заманить ценой с какой-то своей выгодой. А впоследствии уже, собственно, накидывается обоснованная цена до стандартной коммерческой. 4 машины примерно за неделю нам нужно найти. У нас есть техническое задание, у нас есть человек, помощник, который поможет все это делать. У нас есть где жить, и в принципе понятно, что поесть. Опять же, вот этот человек подскажет, где поесть, например, не острое или какую-то другую еду, которая вас не отравит или не отправит в 3-дневное лечение. Дальше идем. Вы постоянно на Энкаре мониторите автомобили. Они, естественно, не ждут. Давайте предположим, что у вас уже опыт, плюс рядом человек, который вам подскажет, который уже на опыте. Итак, у вас есть первый адрес, где гипотетически находится тот автомобиль, который к вам подходит. Вы приезжаете на адрес, берете ключи и идете смотреть автомобиль. Кстати, вот этот адрес, который находится в объявлении, не всегда обозначает, что там же находится автомобиль. Это просто такой для информации. За один день вы можете осмотреть, в зависимости от расстояния, где находятся автомобили, от 2 до 4 автомобилей. Как правило, в среднем это 2 автомобиля. Но может повезти, что прям вот в одном городе, в Сувоне, например, все 4 и стоят. Очень часто бывает так, что вы приехали вроде бы на осмотр автомобиля, приезжаете и пока ехали, за нее уже внесли залог. Все, машина продана, ничего уже не сделаешь. Приходится ехать к следующим вариантам. У меня был такой случай, когда я искал BMW X5, это был один автомобиль вообще на всем Энкаре, это был М60i 23 года. Все, один автомобиль, и все, я уже осмотрел, все, уже все обговорил с клиентом. И нужно было просто внести деньги. Пока я просто готовил деньги отправить, мне в какой-то момент дилер сообщает, что все, за машину уже внесли деньги, она продана. Вот такая вот, может быть, случится неприятная ситуация. И поэтому принимать решение на авторынке нужно очень быстро. Так как с вами будет человек на опыте, местных реалиях, то он сделает большую работу, которую вам не видно. Это, во-первых, насмотренность, отсеивание объявлений. Это тоже нужно не забывать. И вот за этот опыт, конечно, стоит переплатить, если уж на то пошло. Все, вы выбрали автомобиль, посмотрели, все в порядке, он вам подходит, и вы готовы его купить. И дилер у вас сразу спросит документы. И вы, например, давайте, что мы достаем из широких штанин, в общем, достаете свой паспорт, загранпаспорт с туристической визой и пытаетесь оформить. И вот тут вот все становится на свои места. Этого сделать не получится. У вас не получится даже купить автомобиль для внутреннего использования. Не говоря уже о экспорте. В аренду вы сможете взять при наличии международного удостоверения, водительского удостоверения. Да, там получится оформить. А вот купить автомобиль не получится, тем более на экспорт. И вот вся последующая цепочка становится под вопросом, кто вы и каким образом вас зарегистрировать. Ваши номера паспорта, ИИН, они здесь не работают. То есть не получится делать ничего. Давайте. Предположим, что вы решили это сделать через дилера, сказав дилеру, давайте тогда вы это сделаете. И дилер с удовольствием согласится, скажет, конечно, давайте я сниму с учета, все подготовлю и скажите, куда отправить машину. И кажется, такой радостный момент. Но тут есть нюанс. Дилер, местный житель, для него момент ответственности и с вашими требованиями вообще это разные понимания. У него зона ответственности заканчивается после того, как автомобиль покидает его парковку. Все. Дальше ему кажется, что зону ответственности взял, например, тот перегонщик. Дэриун Джон – это как бы наемный водитель, который перегоняет автомобиль. Или вы, например, заказали автовоз. Все, вот передал автовозу, все, моя зона ответственности заканчивается. Что с автомобилем, как и что, ему вообще плевать. Но вы решили это сделать самостоятельно. Отлично.
Дилер, скорее всего, сам снимет с учета, причем с великой радостью. Подготовив все документы, вам передаст, и все, у него зона ответственности заканчивается. Дальше вы этот геморрой берете на себя, а это уже становится реально геморроем. У вас непонятный человек с вами ездит, который, скорее всего, предложит, давайте это сделаю я, но вы же нет, потому что недоверие, вот это я и говорю, вот этот человек, это кто? Это тот, который не доверяет. Дальше идет. Вы игнорируете этого человека. Я рассказываю, причем реальные кейсы, понимаете, это не какой-то выдуманный, это реальные кейсы, я периодически в переговорах такое встречаю. И говорю, давайте вот тот кореец, вот тот дилер будет это все делать. Все отлично, вы получили этот автомобиль, у вас, вы дали адрес, куда? Куда, кстати, тащить этот автомобиль? Вопрос, куда? Вот у этого парня, который с вами, ну или у меня есть куда тащить автомобиль. У любого другого человека, который занимается экспортом, у них прям стоянки выделены, а вам? Ну давайте, допустим, отправим в порт сразу, почему бы нет? Можно же в порт, давайте. У вас подготовлены все адреса, номера телефонов, вам уже дали отмашку, да, пригоняйте, все, есть это. Предположим, что опять же вот эти допущения, вроде сказали, уберем эти допущения, но я вам как бы беру эти допущения, ну и мы это раскрываем, что внутри, да, вот за этими допущениями. У вас есть договоренность, номер телефона, и человек готов принять ваш автомобиль. Все, вы ставите на автовоз и отправляете автомобиль, снятые номера уже, дилер постарался, и отправляете. Это будет стоить примерно 250 тысяч, может быть от 150 до 250. Но одну машину на автовозе тащить, ну, дороговато в целом. Обычно их складывают в какую-то группу. А чтобы сложить ее в какую-то группу, где она должна стоять? Вопрос. Ну, например, на неделю можно оставить вот на этой стоянке у дилера. Он, в принципе, согласится на неделю, но не больше. Вот эти вот вопросы все придется вам решать заранее. Человек на опыте, например, я знаю, что делать. А человек, который приехал, который не в курсе, как здесь все устроено, не знает. Просто хаотично куда-то поставить в Корее автомобиль тоже не получится. Здесь капитализм, здесь просто нет такого места, чтобы автомобиль просто стоял. Его, скорее всего, эвакуируют куда-нибудь, без номеров тем более. Дальше. У вас есть 4 автомобиля, они готовы к отправке. Вы договорились с транспортной компанией, которая готова принять эти автомобили. Даете 4 разным людям, а это, как правило, будут 4 разных дилера, у которых стоят ваши автомобили, загрузить куда-то в один автовоз. Кстати, можно договориться с автовозом, его автовоз проедет по всем адресам, это будет чуть-чуть дороже, но в целом дешевле, если по одной машине отправлять. Соберет ваши все 4 автомобиля и отправит в порт, допустим. Ну или если вы с Казахстана, то отправит на шоринг, допустим, такое тоже можно рассмотреть. И вот мы подошли к моменту, к вывозу этих 4 автомобилей из территории Южной Кореи, то есть к экспорту в вашу страну. Логистическая компания предоставит вам список из документов, которые надо предоставить. Вопрос, где их взять? У вас их нету, у вас половина этих документов не будет. Потому что вы, во-первых, частное лицо. Ну, допустим, у вас на родине вы бизнесмен, а тут нет, вы просто физик, который приехали и занимаетесь ерундой. Конечно же, вы будете тут лавировать и просить вашего наемного сотрудника временного, чтобы он вам в этом помог. Он это сможет помочь. Но вопрос вот в чем. Вы ему отдельно будете за это платить. А НДС ушел дилеру, который абсолютно ни за что не отвечает. Ему вообще плевать, его зона ответственности, напоминаю, кончается после того, как автомобиль покинул парковку. Он не знает никакие логистические компании, кроме внутренней Кореи. Он не знает, как это шоринг осуществлять. Ничего, ему плевать. Вы оставили НДС там, он вам подготовил документы, и вы еще готовы, а вам придется платить, потому что машина вот она готова, и вам придется еще платить за то, чтобы этот автомобиль экспортировать, чтобы подготовили этот пакет документов. А это тоже деньги. И примерно с вас запросят, я вам сейчас примерно скажу, за каждый автомобиль примерно около $1000 за каждый автомобиль вас еще запросят за то, чтобы подготовить все и отправить его во Владивосток, к примеру. Если это Казахстан, то тоже будут вопросы по документации, и тоже надо подготовить, и тоже за это придется заплатить. Теперь что мы имеем в сухом остатке? В начале ролика я посчитал, показал вам расходы прилететь сюда и здесь проживать в течение недели. Дальше вы пошли, так сказать, решили всех обмануть, и получается, что вроде напрямую купили автомобиль, а в сухом остатке вы просто выкинули деньги, вот этот НДС ушел непонятно куда. Ответственность осталась на вас. И вам получается тройная переплата, плюс вот этот головняк. Вы заплатили тем, всем заплатили, машина стала космическая по цене. И
тупиковая ситуация, из которой, вернее, тот капкан, из которого выбраться уже невозможно. И в следующем ролике я расскажу вам, как человек повесился после такой ситуации. Это реальная история. Я не был свидетелем этой истории, мне ее рассказывали уже через одного человека, как он приехал всех обмануть, а в итоге он повесился после того, как набрал эти машины. Теперь конкретно по экспорту. На этапе подготовки или уже здесь в Корее вы будете искать ту компанию, которая занимается экспортом. И вот тут возникают разные ценники и разные условия. Есть компании, которые это делают легко и просто на короткой ноге, как-то, например, хоп, и сразу во Владивосток. А у кого-то, чтобы в Россию отправить, нужно проехать через Китай, Казахстан, Белоруссию и только потом в Россию. Вот такое тоже бывает. Это не связано с тем, что они как-то пытаются вас обмануть. Это связано с тем, что они находятся в рамках своих возможностей. И все. И тут, конечно же, нужно время, чтобы найти нужную компанию, которая сделает за ту цену и в тех условиях, которые нужно вам. И опять же сроки. Дальше конкретно про НДС. О возврате НДС даже говорят крупные блогеры в России и в Казахстане. Я видел, что даже вот Лиса как-то сказала, что вот этот автомобиль стоит за столько, а НДС за этот автомобиль, это цитата, обещают вернуть, и значит от цены мы минусуем там сколько-то суммы, и вот он в сухом остатке получается стоимость автомобиля. Про возврат НДС будет отдельный ролик, и я расскажу вообще, из чего складывается маржа компании и почему вот эти 10% это вообще не 10%. Я четко разложу расходы, как это все складывается и все варианты, которые могут вам помочь понять, как это можно вернуть свой НДС. Вернуть его действительно можно. Поэтому подписывайтесь, следите за новостями, и будет обязательно такой ролик. Итак, давайте сделаем выводы из того, что я сегодня вам рассказывал в этом ролике. Приехать и купить автомобили в Южной Корее реально. Разумно ли это? Ну, отчасти разумно, особенно если на кону ваше душевное спокойствие. Вы хотите лично познакомиться с людьми, с которыми собираетесь работать. Оплачивать вот так вот раздельно каждому поставщику услуг – это плохая идея. Лучше договориться с одним за НДС, именно за НДС, за эти примерно 10%, он сделает всю эту работу и возьмет на себя ответственность, ключевое, и возьмет ваше душевное спокойствие на себя. Вот это разумно. И вот в этом сухом остатке что мы имеем? Если мы приехали познакомиться, пообщаться, посмотреть, где стоят машины, где парковка, как это все выглядит, понять для себя, чтобы понимать, когда вам будут клиенты задавать вопросы, как это происходит, вы четко отвечаете: да, я там был, находится там, едет туда, отправляется вот так вот. Все. А если вы физик и покупаете одну машину для себя, то ехать сюда нецелесообразно. Оно абсолютно выбивается, потому что вот этот список цен сделает вашу машину самой дорогой покупкой. И тут осталось только понять, зачем вам приехать в Корею. Корея очень прекрасная страна с большим количеством развлечений, есть прекрасный чекап, медицинское обследование, есть шикарное море, большой список развлечений, и тот смысл, зачем сюда приехать, всегда можно найти. И параллельно купить автомобиль и сделать это разумно. А как это сделать, всегда смогу помочь в этом я. Вы можете мне написать. Кстати, внизу в закрепе есть телеграм-канал, на котором можно посмотреть актуальные цены. Всю информацию, которую я здесь изложил устно, она также есть письменно. И также есть актуальные предложения. Есть флудильно, где вы можете пообщаться с другими заказчиками на эту тему. Но на сегодня все. Я с вами прощаюсь. Если эта информация была полезна, оставьте свой комментарий, как-то проголосуйте. Если вы с чем-то не согласны, добро пожаловать в комментарии или опять же на телеграм-канал. Но я с вами прощаюсь. До новых встреч.